Did it. you всем тем, кто там присоединился. У меня сегодня Лилу. Еще раз доброе утро, Лилу. Доброе, доброе утро всем. всем канала М1 и тебе тоже. Спасибо. Я знаю, что героя вы, кстати, клипа нашли не просто так. А, на самом деле все мы поклонники соцсетей, даже те, кто говорит, я в соцсети. Нет, на самом деле все лукавят. Все сидят в соцсетях, но просто каждый себе выбирает по интересам. Я тоже активный пользователь Фейсбука. Фейсбука. Да, и главного героя действительно нашла в Фейсбуке. То есть мы с ним общались, может быть, около двух лет. Просто и я его никогда не видела живьем. И тут, когда я объявляю кастинг, ну как бы говорит что нужен героев в клип, ну, очень много людей начали писать. А, и ну, мы с командой остановились на... На нем. Собственно говоря, на этом человеке. И э, увидели его первый раз на съемочной площадке. Э, ну, такой, это был сюрприз, конечно, но, по-моему, вышло все очень здорово. Вообще, ну, главное правило реальности не запутаться в своих иллюзиях. Поэтому, конечно, ходите по социальным сетям, но не забывайте, что есть еще реальная жизнь, и есть реальные живые люди и красивые колени. А, а ты как, кстати, принимаешь всех в э, Ну, дело в том, что у меня уже 5000 и. А больше не добирают. Да, Просто да. уже люди э, добавляются в подписки, но есть еще официальная страница, но, но я скажу тебе, что не любят на официальную страницу заходить. Серьезно, все да, пытаются правда? попасть в личку, в личку да. и, и писать, в принципе, чтобы достучаться. А Это правда? Я недавно прочитала, кстати, тоже в социальных сетях, что ты снимешься в фильме ужасов. А, ну да, сейчас идут такие переговоры, да. А да. что за фильм? Это украинское производство? А, это украинское производство, но пока не могу говорить, потому что, потому что не могу. А мне интересно, кто у нас снимает фильмы ужасов? Не Любомир Лывыц? Нет, не угадала. Нет. Но ну, мне очень интересно. Вообще, что ты планируешь на осень? Я знаю, что ты очень часто летала в Грузию этим летом. На самом деле, у меня записан дуэт этого с грузинским исполнителем. Это рэп-исполнитель, очень модный в Грузии, очень актуальный, молодой парень, невероятно талантливый. И мы готовим с ним и дуэтную песню, и дуэтное видео. А как вы нашли друг друга? Мы друзья, нашли друг друга в Фейсбуке. Как не банально это будет звучать. Я поняла. В общем, все талантливые, перспективные. Если вы хотите что-то предложить Лилу, там, снять себя в видео или что, пожалуйста, обращайтесь на ее страницу. А он, расскажи мне просто, как, почему он на грузинском? мне, я немножко хочу понять, Потому что украинские исполнители в последнее время очень полюбили Грузию. Кто-то, конечно, из-за еды, а кто-то вот, а, вот... Ты знаешь, ну просто это мы это... уже работаем в Грузии больше полугода, и... Уже там да, есть свои какие-то наработки, есть концерты, есть много общений и предложений, и принимали участие в телепроектах. Поэтому, ну, как бы само собой разумеется, что для того, чтобы погрузиться в среду, нужно ну, погрузиться больше в грузинский музыкальный материал. Но мы, в принципе, готовим этот трек и для Украины тоже, так что все наши украинские, а, мои украинские слушатели могут познакомиться скоро с мастером. А как тебе кажется, где-то популярнее, в Грузии или у нас? Ну, в Грузии мы работаем всего полгода, ну, поэтому я не могу быть там очень популярной Но я тебе хочу сказать, что э, в Грузии меня на улицах уже узнают потому, ну, что, потому что, ну, в принципе, там мало поющих блондинок Да, их всех очень любят Поэтому, да, и могу сказать, что вот последние несколько раз, которые мы ездили, это приятно Привет. приятно. Я, кстати, тут приберегла микрофон специально для тебя. Спасибо. Я знаю, что ты еще Спасибо. пришла из песней. Вот, а мы это в Гутеморген очень сильно любим. И сейчас я призываю вас всех подниматься с дивана и делать свои самые любимые движения. Под... Давайте движение. делать зарядку. Я буду петь, а вы будете делать зарядку. Да, это Лилу в Гутенбурге. Доброе утро. Залечь с другом. Сон. Ты на минутку зашел на миг, оставшись в нем. И все, что было, и все, что будет в нем, я не смогу забыть, как дождь положен босиком. Все на земле, не случайно, случайно чуть-чуть. Скажи, что звезды не светят, не светит путь. Скажи, что все эти встречи. мечта. Лилу, Гутен Морген, доброе вам всем утро, наслаждайтесь летом, да, не пропустите самое интересное. Спасибо тебе большое, что ты сегодня с нами прощаешься. микрофон. Да, да, возвращаешь микрофон. Я, я тебя... отлично делаю зарядку, я да, видела, да, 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 с нашими операторами, между прочим. Я жду тебя осенью с грузинским рэпером. Договорились. Договорились? Договорились. Да, до скорой встречи. А с вами, друзья, я не прощаюсь, Гутен Морген продолжается на этом музыкальной вот ноте. Просыпайтесь вместе с нами.